5 российских военных аэродромов подверглись атаке FPV-дронами 1 июня 2025 года. В Ивановской, Рязанской и Амурской областях все нападения были отражены. Из видеопубликаций становилось понятно, что FPV-дроны запускали из припаркованных рядом с аэродромами фур. Как пояснили эксперты, судя по кадрам, злоумышленники использовали канал связи, основанный на передаче данных через сотовую сеть. Также существует вероятность, что организаторы атак прибегли к использованию спутникового интернета. Как заключают специалисты, атака в очередной раз показала всему миру, что старые подходы к объектовой защите стали неэффективными.